Мурзилки лайф на Авторадио. Обсуждаем трагедию в Перми. В студии у нас руководитель научного центра персонализированной психиатрии Надежда Соловьева. Надежда, возможно ли профилактика таких преступлений с точки зрения психиатрии? На уровне распознания в приличном мальчике-убийце. Кто должен был его понять? Кто не заметил, что парень вынашивает план расстрела людей уже несколько лет? Ну, я на самом деле считаю, что психопрофилактика, особенно для подростков и детей, она очень важна. И не распознали все, кто были рядом. Родители, возможно, друзья, педагоги, психологи, которые есть на сегодняшний день в школах, школьные психологи. Ну, приличный мальчик, по внешнему виду же вообще-то просто даже, положительный такой герой. Ну, по крайней мере, вот эти, которые бытовые фотографии появились сегодня там в сетях. Но внешний вид на самом деле ни о чем не говорит. Очень важно, что человек думает, как он это делает. И даже сам факт нелюдимости, который озвучивают, мне кажется, все практически, этот факт должен был насторожить прежде всего, потому что нелюдимость, одиночество, отстраненность от кого-то, отсутствие друзей — это те признаки, на которые нужно обращать внимание. И для профилактики, как психопрофилактика, основная, наверное, забота страны, школ — это обязательная работа с психологом. Помогите, какой, да, 2000. Я в Ленинскую область ездил, по 1000 рублей сейчас приел. Как она называется, жаба. Ну, у них тот мост, когда на тот год такая мелковатая она не была. Вот нормально, картошка. Сейчас, участник, например. Понял, принял. Ну, да, я не знаю, там и Воронеж уехала, и в Елец приехала, и в Ливны, и на Москву попала, разъехалась. По-прежнему маму тут на зарубежье тоже жала. Не было бы, ни хрена, было бы, конечно, много. Они пошли, дождь прошел, хоть землю чуть стясил, особенно приезжать там меньше. Ну, уже поздновато, уже ботва начала жухать. Там-то в ваших краях были дождочки. А доходит тут до моего поселения 9 Калинаги или отбиливают в сторону, потом туда в Косцу, опять все вместе, потом даже у нас тут крючка, вот кто знает, постоянно на трунах, в концах, постоянно гуляют. А тут они, может, привалил, как хрен его. Ну, картошка неплохая, там, знаете, его сестра, там, мелочи полно, там, торт такой. Двоих вот они наняли, 2 раза, 15 брать. Такой 20 километров. Ну, вот такие вот дела. Ну, и попал. Спасибо, вышку, спасибо. Вот, у него еще какой-то сорт там. Может, научился у нас по 2000 продает для одежда и правда. Ну, кому звоним и троим 2000 пришло, 7 получается, Пашка.